Сегодня готовлю творожные кексы. Что мне для этого потребуется? Творог, яйца, кефир, рисовая мука, сахар и разрыхлитель. Итак, что же я делаю? Беру упаковочку творога, 2 яйца, кефир, сахар. Добавляю чайную ложку разрыхлителя в муку, перемешиваю и высыпаю. Теперь все взбиваю. Теперь накладываю в формочку. Кексы готовы. Всем приятного аппетита!